Всем привет, добро пожаловать ко мне на канал, меня зовут Виктория. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, я наконец-то начала его вести. Там уже есть мои отзывы на новую Lavie Belle от Lancôme, которая называется Эликсир, на Linterdi Absolute, еще на новый аромат от Yves Saint Laurent. В общем, много новинок и еще распаковочка аромата, который я заказала вслепую, который мне очень-очень понравился. Сегодня у нас тема очень интересная, необычная. Много-много вопросов. Я потом напишу цифру. Может, я их буду убирать, либо дополнять. Напишу после конечного монтажа. Вопросов парфманьяку и парфблогеру. Немножечко вопросов. Мне эти вопросы задал умник, ботан всего мира. Так, друзья мои. Ботан всего мира, заучка и так далее. Тот, кто знает вообще все о парфманьяках, о парфблогерах, это, как, наверное, кто-то уже догадался, это искусственный интеллект. Правда, вопросы очень классные, мне прям было сложно выбрать из них какое-то адекватное количество. Предлагаю вам тоже ответить на эти вопросы, может быть, как-то там внутри себя или обсудить в комментариях. Погнали! Я, наверное, начну с вопросов именно парфблогеру. Их тут много, и я выбрала те, которые могут быть более интересны. Как ты относишься к идее, что каждый аромат уникален для каждого человека из-за разного восприятия запахов? Не делает ли это твою оценку субъективной и, возможно, бессмысленной для других? Я считаю, что это несоответствие, того, что мое восприятие субъективно, покрывается тем, что парфблогеров очень много. Поэтому тут важно найти того, кто тебе близок. И ты понимаешь, какие нравятся ароматы человеку, какие нет. Ты понимаешь по описаниям, совпадает или нет с твоим. И таким образом можешь выбрать себе, так сказать, парфблогеров, которых смотреть и с чьим восприятием, скорее всего, твое будет совпадать. Поэтому это правда субъективно. Это правда, что пирамида – это маркетинговый ход, и иногда вообще не соответствует тому, что мы чувствуем. А блогеры описывают свое восприятие, поэтому согласна. Но бессмысленный это не делает. Чем больше блогеров, тем лучше. Как ты находишь баланс между желанием сохранить искренность и давление со стороны индустрии, которая часто диктует тренды и вкусы? Диктует скорее YouTube. И тут есть всегда два пути. Играть по правилам YouTube, делать какие-то ролики, изначально думаю исключительно о том, чтобы они набирали просмотры, подписчиков, либо делать то, что интересно именно мне, делать так, как хочу делать именно я, больше, чтобы это было индивидуально. И тут наступает такое противоречие, все-таки на себя только опираться, на свои индивидуальные предпочтения, либо на просмотры. Когда ты на YouTube, очень глупо отрицать, что, точнее, очень глупо говорить, что просмотры для меня это вообще пустой звук. Или подписки на меня это пустой звук. Да, есть такой некий конфликт. Когда я вижу, допустим, у меня выходит видео, и я вижу, что от меня отписывается какое-то количество людей. Так, Господи, я хочу убрать, чтобы это не было вот так. И когда я вижу, что от меня отписывается какое-то количество людей, я испытываю две противоположных эмоции. Первое, это, конечно, я расстраиваюсь. Мне хочется, чтобы на меня подписывались, поэтому сделайте это прямо сейчас. А с другой стороны, я радуюсь. Я понимаю, что эти люди, которым там что-то не понравилось, им не нравлюсь, возможно, я индивидуально, темы, которые я выбираю, или там еще что-то. Это не моя аудитория. Мне невозможно будет с ними быть собой, мне невозможно с ними быть искренней. Мне надо все время думать о том, как бы их не потерять, каких-то там людей, подписчиков и так далее. И все время угождать. И да, возможно, наберется очень много людей, из-за которых мне придется изменять самой себе. Играть не по моим правилам. И я этого не хочу. Мне гораздо важнее найти тех, кому нравлюсь именно я, кому близка именно я такая, какая я есть.
И да, возможно, это тормозит развитие моего канала. Возможно, он бы мог развиваться быстрее, возможно, у меня было бы больше просмотров, больше подписчиков и так далее. Но приходится делать выбор, да, между вот этим вот этот... Так, Рос. До кошки хочет докапываться. Между вот этим человеком, да, вот этой внутренней моей личностью, которая продвигает мой канал, которая заботит просмотры и подписчики, и другой частью, которая хочет оставаться собой, искренней, индивидуальной, ни под кого не подстраиваться, свободной, независимой. Я всегда выбираю ее в жизни. Ну и на YouTube точно так же я выбираю ее. Да, я знаю, что часто это ведет к тому, что я теряю какую-то возможность приобрести успех в обществе, на YouTube, где угодно. Но это у каждого свой выбор. И где эти вопросы? Вот они. Очень было сложно, честно говоря, выбрать несколько. Сталкивался ли ты с ситуацией, когда любил аромат, но его популярность среди попсы испортила его для тебя? Нет. Мне кажется, что истинному парфманьяку, да, для нас очень важно именно обонять аромат, испытывать эмоции. Нам не так важно, да, опять же, я говорю то, как я себе представляю парфманьяков, нам не так важно, как к нему относятся другие люди, какое впечатление мы в этом аромате создадим, понравится он кому-то или нет. Кто-то подумает, ой, как у всех. Нам все равно, нам главное эмоции. И самое главное, что мы очень часто этот аромат поставим на полку и будем надевать его так редко, что, возможно, даже только дома. Или, туда, где людям вообще на ароматы плевать, они даже попсовые это не очень узнают. Считаешь ли ты, что парфюмерия – это искусство или это просто хорошо разрекламированный продукт? А я считаю, что в современном мире очень часто искусство, оно хорошо рекламируется. Почему бы и нет? Я не считаю, что в этом есть вообще какое-то противоречие. Для меня парфюмерия 100% это искусство. Веришь ли ты в универсальные ароматы, которые нравятся всем, или это просто маркетинговый миф? Я точно знаю, что есть ароматы, которые не будут раздражать. Вот. И, скорее всего, когда мы делаем подборки, да, либо когда люди ищут какой-то аромат на каждый день в офис, чтобы никого не бесить, мы их называем ароматы, которые понравятся всем, но это скорее ароматы, которые просто не будут никого раздражать. Мягкие, такие прозрачные, со средним или вообще близко к коже сидящие, да, или со средним шлейфом. Скорее всего, какие-то не восточные, да, такие ароматы легкие, свежие, молекулярные или цветочные очень часто, или цитрусовые, но опять же не громкие. Так, что ты думаешь о блогерах и инфлюенсерах, рекламирующих ароматы? Это помогает людям найти что-то уникальное или просто способ раскрутить очередную новинку? Я опять же не вижу противоречия. Если выходит очередная новинка, то это нормальное желание, чтобы они узнали о ней, рассказать. Это помогает людям узнать об этом. Как еще, да, можно узнать, что что-то новое вышло? А там уже станет ли эта новинка хитом, популярной, это вообще зависит очень часто от обстоятельств и от самого продукта. Не всегда же все, что раскрученное и зашло людям, оно правда такое классное. Частенько оно может потом затихнуть, и про него никто не вспомнит. А что-то такое, что прошло мимо, да, почему-то не зашло в этот момент людям, оно может потом вдруг выстрелить неожиданно. Поэтому я думаю о блогерах, инфлюенсерах и вообще о тех, кто рекламирует новые ароматы или что-то новое, очень хорошо. Это источники информации. А я сама часто ищу какую-то информацию о чем-то новом, о тех же ароматах у самих же блогеров. Не кажется ли тебе, что большая часть нишевой парфюмерии – это просто маркетинговая манипуляция для вытягивания денег из снобов? Частично,
нишевая парфюмерия давит на снобские чувства людей, в которых они есть, и вытягивает из них деньги, конечно. Но не сказать, что вот вся нишевая парфюмерия – это всего лишь маркетинговые манипуляции. Я так не считаю. Ты когда-нибудь покупал аромат исключительно ради флакона, потому что понимал, что запах не стоит таких денег? Нет. Никогда не покупаю ароматы только из-за флаконов. Даже если мне очень флакон нравится, даже если у меня есть какой-то вот такой внутри такое желание, я на него не ведусь. Кот пытается уронить штатив. Можешь честно признаться, парфюмерия иногда превращается в зависимость, которая заполняет пустоту. Это очень философский вопрос, потому что я считаю, что пустота – это в принципе то, что нам дано изначально, и которую впоследствии мы заполняем осознанно или бессознательно мы ее заполняем, но какой-то жизнью, да, делами, отношениями мы ее так или иначе заполнили. Каждый как сумел это сделал. Поэтому я считаю, что парфюмерия – это одна из частей, да, которой мы заполнили эту самую пустоту. Конечно, если бы у нас не было свободного времени, свободных денег, Господи, мы бы не могли увлекаться парфюмерией. Это естественно, да. Но если бы, да, нас парфюмерия так не впечатляла, видите, что творится? Так не впечатляла нас парфюмерия, да, то, наверное, мы бы заполнили эту пустоту чем-то другим. Вот и все, что я считаю по поводу именно пустоты. То есть я согласна, что это так и есть, но я в этом не вижу негативной оценки этого. Вот. Вот так вот. Вообще, мне кажется, что чем мы взрослее, да, это часто даже не про возраст, а про состояние психики, чем мы взрослее, независимее, свободнее, тем больше у нас появляется пустоты. И иногда это случается независимо от нас, обстоятельства заставляют нас взрослеть и становиться независимыми и свободными. Но появляется пустота, и приходится учиться ее заполнять, и лучше делать, конечно, это с осознанием того, что мы хотим. Я стараюсь, единственное, что сделать, все свои увлечения перевести все-таки в осознанное русло, чтобы понимать, зачем мне это, что я хочу получить, и точно ли этот способ я хочу использовать. Если я отвечаю «да, это», и именно так, и получаю я вот здесь вот то-то, часто, для меня лично парфюмерия, я получаю много эмоций, по сути, энергию получать, вот. Я от своих увлечений получаю энергию и трачу ее там, где она нужнее. Честно, сколько раз ты покупал аромат просто потому, что его посоветовал блогер, а потом понял, что это пустышка? Если честно, я ни разу не покупала чисто по совету блогера. Как бы блогеры не расписывали аромат, я этого не делала. Вообще, до того, как я создала свой канал, я изредка смотрела каких-то блогеров. Была только одна блогер, которую я смотрела постоянно. Причем уже не из-за парфюмерии, а просто она мне нравилась. Вот. А в основном я искала отзыв на какой-то аромат. Мне выпадали какие-то блогеры, я смотрела этот отзыв и забывала о них потом на очень-очень долго. И, соответственно, я смотрела их отзывы, причем часто несколько, я читала фрагрантику, и вот тогда принимала решение, покупать или не покупать. Вот только по совету какого-то блогера я никогда не покупала ароматы. Поэтому и понять, что это пустышка, у меня тоже не получилось. Я могу... Да перестань ты, не буду я, у меня муж. Педро. Блин, что я говорила? Забыла, что этот Педро каждый вечер сигналит. О, Господи. В общем, ладно. Ты когда-нибудь задумывался, что твое увлечение ароматами... это провокационный. Я потом попросила
чат GPT задать мне более провокационные вопросы, и это уже более провокационные. Ты когда-нибудь задумывался, что твое увлечение ароматами может быть просто способом уйти от реальных проблем и эмоций, с которыми ты не хочешь сталкиваться? Как я говорила, я вывожу на осознанный уровень свои увлечения. Да, я точно знаю, что иногда, родной мой, у них, кстати, зубы режутся, поэтому меняются молочные на коренные, поэтому они немножко сейчас безумно себя ведут, носятся. Так вот, я вывожу на осознанный уровень это все и понимаю, что иногда уровень там стресса или уровень каких-то эмоций настолько зашкаливает, что надо просто сейчас уйти от них, отключиться, отдохнуть и с новыми силами, со свежей головой вернуться. И просто спасибо, Господи, что у меня есть увлечение парфюмерией. У меня есть еще и другие увлечения. Но да, кино, театр, но сейчас вот здесь, вот в Испании, парфюмерия это то, что со мной прям осталось. И я не бросала свой блог, немножечко там я отошла от него, но вернулась. И это мне помогло пережить много-много эмоций очень сильных. И помогло принимать более взвешенные решения, потому что я смогла немножко отходить от эмоций, успокаиваться, вообще отключаться, уходить в другой мир и возвращаться в этот уже с новыми силами и с чистым, свежим, незамутненным эмоциями взглядом. Так, ты действительно уверен, что различаешь между собой ароматы, или твой мозг уже переполнен настолько, что ты путаешь все эти ноты и аккорды? Как говорится в Испании, аль контрарио. Я наоборот чувствую еще лучше ноты и аккорды, потому что с тех пор, как я стала просто каждый день практически как парфюмерный блогер что-то тестировать, нюхать между собой, сравнивать, я стала понимать, что написано в пирамиде. И я поняла, кстати, что нишевая и люксовая парфюмерия еще очень часто отличаются ингредиентами. Не всегда, но часто такое бывает. То есть ты берешь, вот смотришь пирамиду, допустим, там пион в, господи, скажите мне, в Versace Bright Crystal и пион в Делине. Это разные пионы. Абсолютно. Хотя называется одинаково, потому что это пион люксовый, это пион нишевый. Это не говорит, что там хорошо или плохо, вообще не об этом, просто они по-разному звучат. И я со временем стала понимать, как будет звучать вот эта вот нота в нишевом парфюме, а как она будет звучать в люксовом. И примерно себе представлять все остальные ноты. То есть наоборот, чем больше у меня парфюмерного опыта, чем больше я это все обоняю, систематизирую, тем лучше я их начинаю различать. Сколько раз сталкивался с тем, что парфюмерные коллекционеры на самом деле просто снобы, которые покупают дорогие ароматы, чтобы прикрыть свою неуверенность и посредственность. Ну, это я же говорю, это он уже стал жестить. Я на самом деле не сталкивалась. Я предполагаю, что такое, наверное, может быть. А может быть, я просто этого не замечаю, а это есть. Напишите мне, кстати, сталкивались, что-то у меня слово «сталкивались» какое-то сложное в произношении стало. Сталкивались ли вы с таким? Мне кажется, что нет, что я такой не видела. Я могу сказать, что когда у меня было 5-6 ароматов до начала моей коллекции, я была слегка парфюмерным снобом, потому что я пользовалась только нишей, я смотрела только в сторону ниши. Я в какой-то момент решила, что все, в люксе уже ничего нового не появится, это мне вообще все неинтересно, и я теперь только по нише буду. А потом, когда я завела блог, когда я стала много смотреть других блогеров, и мне стало интересно, что есть много старых ароматов, старой школы, которых я не знаю, которые я не понимаю. Мне захотелось их изучить, мне захотелось их поносить на себе, потому что вот до этого я подходила к Шанель номер 5 и думала, это какая-то ерунда.
Это невозможно на себе носить, при этом я тестила только на блотере. А будучи уже парфманьяком, парфблогером, я стала подходить к нему, я стала его тестировать в разную погоду и поняла, что это реально шедевр, это реально классный аромат. Я поняла, почему он до сих пор жив, продается, и продажи его довольно хорошие. Ой, господи, как много вопросов. Ладно, на некоторые я буду отвечать просто да или нет. Честно, ты когда-нибудь ловил себя на мысли, что мир ароматов просто способ почувствовать себя особенным в мире, где ты на самом деле ничем не выделяешься? Честно, нет. Я никогда себя на этом не ловила. Мне кажется, что в мире, когда ты начинаешь узнавать человека получше, ты понимаешь, что все люди чем-то особенные и чем-то выделяются. Но когда мы все вместе, да, мы стараемся держать себя в рамках приличий, где-то собираемся, там, не знаю, в университете, на работе, и мы стараемся не особо выделяться, да, насколько на самом-то деле, да, насколько это возможно, чтобы быть в коллективе. Вот, поэтому я считаю, что я могу быть вообще абсолютно как все, ничем не выделяющиеся, когда это надо, а могу чем-то выделиться. Ну, вот опять же, своей коллекции. Ой, на самом деле, согласитесь, это прям... Ну, ты не всегда не каждому человеку признаешься, что у тебя есть 200 парфюмов. Это даже как-то в современном мире, да и, не знаю, не современном, это как-то немного странненько, да? То есть этим особенным не всегда даже хочется. Как часто ты покупал ароматы просто чтобы впечатлить других, а не потому что он тебе действительно нравится? Никогда. Я так не делала. Напишите, делали ли вы такое? Я вообще не представляю, как можно носить аромат, который тебе не нравится. Вот прям не нравится. Это не знаю. Я бы не выдержала. Я бы его смыла с себя. Сказала бы: фу на вас. Еще впечатлять вас. Мне ж так плохо. Не создается ли у тебя впечатление, что некоторые парфманьяки просто больны на всю голову, покупая флаконы по несколько тысяч долларов только ради того, чтобы чувствовать себя лучше других? Я не знаю таких парфманьяков, которые это делают вот именно, чтобы почувствовать себя лучше других. Я знаю парфманьяков, которые не выдерживают покупать, ну, не по несколько тысяч долларов. Таких не знаю, по несколько тысяч, по несколько там сотен, я знаю. Ну, и вот после покупки, да, если она не запланированная, особенно спонтанная, когда ты держался, можно даже почувствовать себя хуже других. Мне кажется, что настоящего парфманьяка не может впечатлить, что он купил какой-то очень дорогой парфюм. Парфманьяк получает удовольствие и эмоции просто от обоняния парфюма, а не от того, какую он цену заплатил. Понятно, что когда ты мечтал и купил какой-то парфюм дорогой, ты этому порадуешься, парфманьяк ты или нет. Короче, я не считаю, что парфманьяки больны, что покупают дорогие парфюмы. Как думаешь, короче, к этому вопросу? Я думаю, что если у человека есть деньги, достаточное количество, и он может купить себе дорогой парфюм и покупает это, и в этот момент радуется, а от этой радости ему лучше, я не считаю, что это болезнь. Я считаю, что это очень классно, что человек может себе позволить, да, вот таким образом почувствовать себя хорошо. Опять же, ну, конечно, зависит от того, как бы, если этот человек не может себе позволить и тратит последние деньги, которые ему нужны на что-то другое, на здоровье, на какие-то важные необходимые вещи, а он вместо этого на парфюм все спускает. Я, конечно, понимаю, что это... Господи, я, конечно... Так. Макс, ты чё мокрый такой? Ты под дождем бегал. Я, конечно, понимаю, что если человек тратит те деньги, которые нужны на необходимое, на парфюм, то ну, тут есть вопросики, есть повод для этого человека задуматься, да, почему он так делает.
Как думаешь, может ли твоя любовь к ароматам быть заменителем настоящих человеческих отношений, которые тебе, возможно, трудно выстраивать? Я считаю наоборот, что мое увлечение парфюмерией — это то, что меня соединило с некоторыми людьми. Это наше общее увлечение, благодаря которому мы сблизились и потом уже стали общаться на какие-то другие темы. Я вообще считаю, что именно общее увлечение, общие интересы — это то, что по-настоящему объединяет людей. У них могут быть потом какие-то несостыковки, но вот это желание, да, объединиться из-за общего увлечения, оно часто пересиливает вот эти вот какие-то конфликты, может быть, ссоры. Ну, понятное дело, не по каким-то суперважным вопросам или ценностным вопросам, но это может быть стимулом для того, чтобы сохранить отношения и получать удовольствие от общего увлечения вместе. Сколько раз ты обманывал сам себя, обманывала, дорогой чат GPT, сама себя, думая, что этот новый аромат изменит мою жизнь, даст уверенность в себе? Не думала вообще так никогда. Я хотела получить удовольствие от аромата, от его обоняния, от того, чтобы обонять его почаще. Кстати, вот такой вопрос. Если бы тебе пришлось создать свой собственный аромат, что стало бы его ключевыми нотами, какой образ он бы воплощал? И я не хочу создавать свой собственный аромат. Я поняла, что я бы не хотела сама стать парфюмером. Для меня парфюмерия — это какая-то магия, это волшебство. И я не хочу идти на кухню и смотреть, как это волшебство создается. Вот такая моя позиция. Допустим, кино и театр мне интересней с точки зрения их кухни. Мне интересно создавать это волшебство. А вот уже сам продукт — это странненько, но я от него получаю не такое удовольствие, как от его создания. Я получаю, вот, допустим, в театре, я получала намного больше удовольствия от репетиции, чем от самого спектакля. Там все рождалось, там было много энергии, там было весело очень часто. Спектакль он раз так и прошел. Часто еще вообще зависит от зала, не знаю, от погоды, как звезды встали, так и пройдет этот спектакль. Ну и, конечно, от подготовки тоже, но не только. Так, сколько времени нужно, чтобы понять, что все эти ароматы просто химия в красивых бутылках, которая не делает тебя ни интереснее, ни привлекательнее? Так, кстати, я его попросила задать какой-то вопрос, как бы это сделал хейтер. Вот он. Тут много, я просто выбрала этот. На самом деле, мне кажется, что чем дальше я в парфюмерию ухожу, тем меньше шансов, что я стану относиться к ней как просто к химии в бутылках. Скорее всего, где-то в начале я думала, боже мой, ну я же покупаю столько, просто какая-то вода со спиртом и с ароматическими веществами. Я вообще нормальная. Это меня заботило в начале. Чем дальше, тем больше я начинаю в этом разбираться. Я думаю, что разберусь в этом когда-нибудь еще лучше. И для меня это в бутылке не химия, это не вода со спиртом. Это для меня идея. Это как книга, это как стихотворение, это как песня, это как музыкальное произведение какое-то, да. И я думаю, что вот это вот со мной точно не произойдет, потому что если бы случилось, то случилось бы намного раньше. Вот, друзья, на самом деле, скажу вам честно, у нас уже уходит свет. Я не знаю, на сколько я вопросов ответила, на очень-очень много. Малыши мои сладкие. Ой, Господи. Вот, спасибо вам, что вы были с нами. Не забудьте... Коты просто озверели. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал, подписаться на мой телеграм-канал. Там будет сейчас много интересного. Я буду еще рассказывать какие-то небольшие истории из жизни здесь, в Испании. Возможно, про котов. Ну, естественно, про парфюмерию. Все, спасибо вам, что были с нами. Всех целую, обнимаем. Всем пока-пока.